Как пирожное с мороженым? Так, Мороженое и пирожное? мороженое в пирожное. Где это, скажи? Вон, О. Нинуля, скажи, а какой сегодня день? 18 уже. 18 уже? 18. О, Правда, мы еще практически не спали. мы практически не отдыхали. Да, практически еще даже и не отдыхали. Только сгорели немножко. Не сгорели, нормально. Как всегда, мы на второй день едем. 18 декабря 18 декабря. 2015 года. Да, Едем на острова. едем на кафе. Остановка на перекус. Пьем кофе. А ты ходила в туалет? Ходила? Нет, всё. Там почти очень красиво все сделано. А то подумают, что это одна мечта попасть в туалет. Так. Наши автобусы. Одесса имеет. Он встречал автобус. А, ну группу, да, свою. Ну ладно, продолжаем путешествовать. Ку-ку.